Всем привет! Ну, как вы уже видите, мы снова на рыбалке. Снова будем контачить налима. Сегодня мы в балке в таком замечательном. Балок родственник мой поставил. Буквально на 2 человек. Еще там одна лунка есть. С такой вот печкой. Только затопил, уже жара. Луночки я сделал, свет сделал. Будем приступать к рыбалке. Время уже подходит к клеву. Единственное, что мне не понравилось тут, это родственнику посмотрит мое видео, может переделает, или я переделаю дырки, вот тянет очень сильно через них. В балке уже жарко, как бы можно было бы совсем закрыть ее, ну чтобы она там шаяла, а она получается уже топится сильно. И жары еще дает больше. Как бы вот этой вот предостаточно будет, чтобы открыть, если надо. Если надо, закрыть ее совсем, чтобы она там потихонечку шаяла. А вот через эти дырки очень сильно тянет. Так, друзья, то ли клюнуло там, то ли показалось. Ага, вот, блин, сошел. Да. Есть, друзья. Первый налим. Такой килограммчика, наверное, около 3. Первый налим. Так. Поменял, в общем, конус. На конус стал рыбачить. А там стояночку поставил. Посмотрим, что на стоянку клюнет. Попробуем на 2 подергать. Получится, не получится здесь. Сейчас проверим. В принципе, можно. Только если там клюнет, как-то обижать. Опа. А вот и клюнул. Вот так и бежать. Бежал. Опа. Как-то берет вяленько. Вот это неплохой вроде налимчик. Давай, давай. Вот, хорошо взял. И сейчас, правда, сорвал. Бум-бум. Вот такой. В принципе, нормальный. Чуть поменьше, чем тот. Но пузяки у них тоже грязненькие. Лежит, наверное. Вот, друзья, пока здесь насаживал, тут уже сидит, оказывается. Вот.
На стоячку взял. О, друзья, тут вообще клюет. Даже не шевелю удочкой. Тут побольше. Стой, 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 стой. Просто на стоячку берет. Вот пасть раздвинул свою. Балок, наверное, на какой-то тропе стоит. Прям налим на кормежку идет. И проходит где-то рядом или может даже здесь. Вот говорю, остановку делаешь, и все, и ловится почему-то. Какой бойкий. Стой, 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 стой. Бойкий какой. Опа. Так тяжело пошел сперва. Он не очень большой. Стой. На остановке, короче, клюет. Опа. Опа. Есть. Просто лежит, а налим берет. Ого. Вот это мне, друзья, повезло. Смотрите, что. Он, короче, ту леску обмотнул. Небольшой, правда. Короче, он ту леску обмотнул на той удочке. Видите, нету там. И я ее сюда вытащил. Вот она. Вот это да. Опа. Вот Жига сегодня нормально ловит. Да, ерша. Вот этот ничего такой хорошенький. Сошел. А так хорошо шел и убежал. Ну, в общем, друзья, такой сегодня улов у нас. Сколько тут получается? 8 штучек. Просто вообще великолепно. Сегодня клювало. Ну, как клювало. На стоячку, можно сказать, брало больше.
Ну и то хорошо. 2 штуки убежало, один в лунке, один маленько подводил, убежал. Ну и так поклевки еще были. В общем, все отлично, сегодня посидел я. Налима половил, спасибо Енисею. Накормил сегодня опять. Ну а с вами я прощаюсь. До новых встреч. Всем пока. Я поехал домой. Вот с таким вот прекрасным уловом.